Да, я тут хотел еще передать привет Яндексу. Набираю в этом Яндексе Дмитрий Гордон. Он мне выдает аренду квартир. Набираю Владимир Соловьев. Он мне выдает фотографии птичьего помета. Вот просто хочу сказать, кони вы творческие. Ой, это твари вы конченые. Но это еще не самое обидное. Я вбиваю в этом Яндексе красивые, сочные девочки. И угадайте, что он мне выдает. Фотки моего страшного сына. Ой, это старшего сына. Еще раз такое сделаете, я вас в Google поставлю. Вы меня поняли?